Каждый день у меня дома хэппи-хаус и концерт. Сверлит с ночи до утра надоедливый сосед. Молотком стучит по стенке, типа делает ремонт. С таким-то грохотом, как будто сейчас провалит потолок. Эй, слышь, сосед, заглуши свою дрель. Твой ремонт уже идет почти 8 с лишним лет. Эй, слышь, сосед, моя месть будет сильна. Я колонку подключу и ударю по басам. О, походу подействовало. Ну нет.